Так, 10 минут до окончания разрешенного времени на кормление точек. У нас осталось там в ведре 2 спомба. на 2 спомба. Заканчиваем кормлением спомбом и после на ночь закармливаем коброй бойлы. Бойлы будут на одной точке, вторая точка будет работать с рогатки. Она ближняя, у нас там 27 метров до 30 метров. Вот. Надежда на упорство и на первую, и на вторую точку, на ближнюю, и на дальнюю.